дорогие гости моего канала. Ребят, в этом видео мы с вами смотрим «Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит». Давайте посмотрим, что же в вашей жизни, какие события будут входить в ближайшее время. Что у вас стучит? Что стучит вам? Что стучит? Что стучит? Здесь какое-то известие вы ожидаете, возможно, может быть, как-то вот расстались с человеком, что-то вам, допустим, там уход какой-то, разлука, разрыв, да, и, может быть, вы от этого человека ожидаете известия. Может быть, какая-то тема у вас не получается вообще чисто финансово. Ждете, может быть, какие-то документы. То есть стучит вам тема, которая, скажем так, в вашем ожидании. Ну, у каждого свое. Может быть, это билеты, например, вы не можете куда-то выехать, у вас там срочно где-то кто-то ждет, да, и так далее. Может быть, кто-то, наоборот, должен приехать. Может быть, вызов какой-то, направление, что-то с документами, например, там про одобрение, да, то есть вам какой-то прорыв, направление должно прийти. То, что вы ожидаете, в чем нуждаетесь. Ну, либо примирительная тема. Здесь может быть получение финансовых результатов, может вы судебный, там, например, результат ждете, суд, раздел имущества, выплаты какие-то, возвращение долгов. Может быть, какой-то документ, да, как там купли-продажу вы ждете, например, тоже, да, риэлтора, что-то там, не знаю, ну, что-то у вас идет какое-то известие, вот, которое вас будет, в принципе, радовать, от которого вы зависите, в котором нуждаетесь. Ну, может быть, здесь приезд человека, наконец-то приехал в семью, там ждете, очень вам не хватает его, вот, получилось так, что билетов там нет или еще что-то, да, может быть, какому-то событию поздравить детей надо, там папа, например, должен приехать и тому подобное. Что гремит у вас? Что гремит? Слушайте, ну приходит время вот этим каким-то, старший аркан, судьбоносным переменам. То есть здесь может быть даже такое, что, ну, как-то вот вообще глобально, скажем так, приходит время, что-то тянулось, не получалось, на результат какой-то не могли выйти. Ситуация может быть из прошлого долга и повторная. Может быть пересуд какой-то, пересмотрение дела, переделывание. Может быть, кстати, переезды у кого-то. Ну, все, что правовое, законное, да, может быть, там пересматривают дело какого-либо человека, да, там у вас, может быть, переделывать будете какие-то имущественные там направления. Какой-то сложный период у вас заканчивается, старшие арканы все вышли, то есть это будет неизбежно, поэтому в этой теме вы будете крутиться, может быть, тема даже специалистов, профессионалов, либо тема с прошлым, с человеком, либо, ну, мечевой король, это, да, воздушные стихии, скажем так, вот, воздух. Что-то тянулось, не могли решить какую-то проблему, какая-то ситуация, вот вы ее ждете. Ждете какое-то известие о том, чтобы вам двигаться далее. Может быть, участвуют специалисты, риэлторы, нотариусы, юристы, там полиция, да, там судьи, может быть, врачи, может быть такое, что вам возможности какие-то открываются при помощи других людей. Либо это, ну, тема с бывшим. Но в любом случае по магу в ваши руки все вот возможности будут приходить. То есть вам прям вот скоро прогремит это известие. Ну, либо документ, либо что, вот вы начнете взаимодействовать с этим процессом. Ну, как будто бы тянется у вас долго, переживания очень сильные были у вас. Переживания, что что-то не, может быть, ждете, ответ не приходит никак не разрешится, что-то, может быть, как-то вот подключили людей уже. Что дверь откроет? Завершение какого-то сложного периода, что-то вы доделаете. Дверь откроет судьба вам вообще, изменения судьбоносные. Выход из зависимой ситуации. Вот в чем вы находитесь, да, ребят, вот что у вас актуально, все оно сейчас прям сыграет вам на руки.
Все у вас получится. События, которые нужно, новоселье, встреча, там, допустим, договоренность, подписание контрактов, какая-то сложная тема с определенным партнером, возможно, либо с этой темой вы шли очень долго, и она у вас к завершению идет. Какой-то груз, тяжесть, обязательства. Может быть, там вы, наоборот, выплатите что-то, раздел произойдет, каждый свою долю получает, и возвращение долгов, выплаты, еще что-то. То есть здесь, наверное, все-таки даже... Что здесь восьмерка даст? Любовь. Слушайте, ну получение, вот четкое получение, вот, потому что дверь откроет вам удачные перемены в судьбе, выход из зависимой ситуации, исполнение вашего желания, вашей мечты, то, к чему шли, над чем работали, что тяжелое вы тащили, тяжесть, да, вы увидите, как профессионально и мастерски вы все это сами, может быть, закроете, либо с определенным человеком. Здесь тема получения того известия с будущим планированием, что-то даже, наверное, у вас исполнение желаний, мечтаний, ну, вообще там вот, не знаю, у кого-то праздное будет, прям даже вот, да, успешное, может быть, кто-то освободится от какой-то тяжбы, наоборот. Кто-то там, например, приобретет что-то интересное, да, и будет новоселье там или праздник за какие-то события радостные в вашей жизни. Здесь завершается подвешенная ситуация, с которой вы переживали. Есть немножко тема недоверия, может быть, а вдруг еще раз обманет, а вдруг еще эта ситуация. Здесь как-то вот немножко в этой самой ситуации вы немножечко такая в безверии находитесь. Так, сердце успокоит, что... Здесь как само собой все станет на свои места. То есть каждый получает свое, если вдруг разделение, сердце успокоит получение результата. Слушайте, ну вы перестаете бороться. Как-то гармонично все, как будто бы за вас, да, может быть, можно так сказать, как бы Господь сделал все, да, там, или там высшие силы сделали. Смотрите, вы перестаете бороться, сердце успокаивается тем, что вы перестаете в этой борьбе участвовать, все само гармонизуется, да, и у вас получается, что вы идете, ну, может быть, к деловым каким-то соглашениям, купли-продажи. Могут быть разделы, потому что мужчина и женщина здесь выходит, это партнерство, там любовь, брак, там, не знаю, вместе сложились, купили, приобретения, кстати, какие-то могут быть, ресурсы у вас двоих. Может быть, если вы наоборот разделяете что-то, то есть от конфликта уход, да, гармония, там каждый получил свое. Детские процессы, если все, что связано с детьми, платежи, доли, там, не знаю, обучение, оплаты, что-то какие-то, может быть, финансы на детей, все, что касаемо, опять же, вы успокаиваетесь этой темой. Ну, здесь уход от какой-то конфликтной борьбы, перестав вообще о ней как-то, да, вот, выход на компромисс. Вы, может быть, на эту тему уже даже не надеялись. И то предложение, которое вам приходит, оно вас воодушевляет. Оно вам дает, так скажем, крылья за спиной. Есть немножко просто недоверие в чем-то, видимо, из-за опыта прошлого в этой сфере, в этой теме. Но получится у вас, девчонки, все, что необходимо. Это даже вступание, ну, это наследство, это жилье, все юридическое, все, что вам нужно, работы, там, не знаю, венчание, браки, все, что касаемо вашей темы. Вот здесь вот вы как-то силу, да, перестанете применять, уходите от конфликта. Ну, сила какая-то, да, вытянуть какие-то либо средства, либо упрашивание какое-то, может быть, стоячая энергия информации какой-то. Вот вы там уже звонили, писали, пытались говорить что-то там, ну так. Здесь завершение произойдет, и у вас как раз, или мужчина, например, который с силой что-то перетягивал на свою сторону. Тоже такое, может, борьба двух, да, высших там, например. То есть здесь на компромисс, на выплаты, на раздел, там еще так далее, так далее. То есть здесь мужчина, который...
отдаст, отцепится человек, ну, либо эта сторона, эта тема. Вот так. Радостное, приятное рождается в вашей жизни. Что-то приятное и интересное будете отмечать. Поэтому ожидайте. Пусть все у вас сложится наилучшим образом. Всех благодарю за просмотр. Такой небольшой расклад. Всех люблю. Хорошего дня. Пока-пока.